Часть 4. Святая равноапостольная Мария Магдалена была блудницей на весь Иерусалим. В нее за это вошло 7 бесов. Она пошла к Господу с цветами, чтобы искусить его. Господь изгнал из нее 7 бесов. Она единственная осталась у креста у всех на виду. Апостолы все разбежались, поэтому явился ей Господь первый. У фарисея отпустил ей грехи. Кому мало прощается, тот мало любит. Каждый день просите: избавь меня от проклятой гордыни. Этим досаждаете врагу. Как собираемся в дорогу, так все переберем. О благословении священника забываем. Главное — причастие. Если случилась авария, ангелы встречают. Причастие держится 3 дня. Сочувствуйте ближнему, предсказывайте, как молиться, подсказывайте ему. Это добро и любовь, это приобретение. Тот век 8-й день, он нескончаемый. Приносите покаяние, чтобы там неистязаемым быть. Если много добрых дел, душа откупится. Если мало, то душа будет в аду, пока не откупится своими скорбями. Причащайтесь перед ответственным делом. Душа требует духовной пищи. Если не давать, заболевает душа и тело. Если духа нет, не помогает и искусство. Нет уже никакой радости. Нигде не поют. Пошлю голод духовный. Утоляется жажда духовного голода только в храме. От смерти еще никто не откупился. За страдания Иову Бог продлил жизнь. Просите Иосифа Володского рассуждения. Он дает мозги. Мы никогда не готовы причащаться. Надо говорить перед чашей: прими меня, Господи, не готового. Монах не знал ни одной буквы, а от Духа Святаго знал всю псалтирь наизусть. Надеющийся на богатство пожнет тление. Не одним хлебом будет сыт человек, а всяким словом Божиим. Сочувствуйте, помогайте друг другу. Вот в чем спасение. Стяжайте правду Божию. Господь дал нам жить, чтобы мы приобрели вечность. Господь дал нам жизнь, чтобы мы приобрели вечность. Искупайте грехи. Последние грешники становились праведными. Просите у Господа помощи и исправления. Призывайте Господа в помощь. Приходит невидимо укрепление. Все успеете, что не начнете. Ложитесь и поднимайтесь с Ним. Будьте милосердны, сочувствуйте ближним. У одного одни, у другого другие недостатки. Молитесь на ночь. Все святые, молите Бога о мне грешном. Святые ангели Божии, моли Бога о мне грешном. Сон будет здоровый, засыпайте с этой молитвой. Бога не перехитришь, контролируются все дела. Бес дает мысль душевредную и глядит, примет человек или нет. Даже намерение записывает. Лучше здесь отдать до последней полушки. Чем ниже поклон, тем глубже вера. Время скорбей. Благодарите за хорошее и за плохое. Все крестите, читайте Отче наш и Богородицу. Нужно понуждать себя. Не доспать, пойти в храм. Наставляйте детей в Боге. Много прославленных святых, еще больше непрославленных. Вениамин Петроградский, его расстреляли, несколько раз в него стреляли, но пули отлетали, и он был жив. Тогда конвой встал перед ним на колени, попросил благословения. Он благословил, и после этого его только убили. Господь наказывает до 4-го поколения, а милует до 1000-го. Дед строил храм, а внучка Клавдия Устюжанинова была коммунисткой. Ее посетил Господь, все внутренности сгнили. Господь исцелил, и Клавдия из безбожницы стала исповедницей и молитвенницей. Сын стал священником. Стала молиться за сына. Когда он молился в лавре, все оглядывались, такая была на нем благодать. Раньше не брились. Что за мужик без бороды? Все солдаты были с бородами. Никого не исследуйте, не разбирайте. Спаси, Господи, живых и помилуй мертвых. Святой водой умывайтесь, смазывайте раны, лейте воду
святую воду в ванну, пейте. Ключи от Царства Небесного, крещение, отпевание. Считайтесь со временем, попустил Господь восторжествовать злу. Как увидите бедствие, войны при дверях. Небо будет сворачиваться от креста, крест появится на все небо. Свет будет белый и приятный. Пока человек спит, он, проклятый, сплетает над ним паутину, суету, правоту и так далее. Надо перед тем, как встать, положить на себя крестное знамение, разрушить паутину. Никто не повредит так как будет благословение Божие на нем. Господи, благослови во имя Отца и Сына Святаго Духа. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Преобразился Господь перед своими учениками, сколько они могли вместить. Попадали апостолы от этой благодати. Радость бывает от благодати. Частое причастие детей исправляет их, обновляется организм. Святое Писание учит, как жить, приобретать вечность. Иисусова молитва приобретения идет туда. Этот век 7-й день, тот век 8-й день. Здесь все скудевает и сливает. Мы живем в веке лжи и зла. В мире растворенный яд. Живем в последнее время. Зависимость, чай, кофе, алкоголь. Мы пленники греха. Надо читать 3 раза Иисусову молитву, 2 раза Богородицу. Будет выходить постепенно и бросит человек пить. Не было на Руси ни одного человека невенчанного. Люди сначала причащались, потом начинали дело. Держитесь старины, веками испытанного. Просите, Господи, дай мне то, что полезно для душеспасения, что я просить не умею. Будет один день, как час как 1 минута. Господь невидим будет питать своих. Люди не будут насыщаться, алчба будет увеличиваться, как послаще, как лучше, только не Бог. Море будет горячим, и все передвижения будут прекращены. Вся Европа встанет на колени перед Россией. Только она может умолить Бога и будет прославлена больше, чем при царе-батюшке. От переедания, от вина гнев. Держитесь святой середины и в посте, и в молитве. 5 ложек не добирать ради Господа, и хватит. Один монах большие труды поднимал и перегружался молитвой и поклонами, а не был готов. Ему духовник сказал, что не следует ему уходить в затвор. Он ушел, и явился ему демон в виде Господа, и он поклонился ему, не перекрестившись. Хватили, что он не берет еду, лежал без сознания 3 года. И его отмалывали всем монастырем. Сначала кормили из ложечки, потом стал поднимать руку и открывать глаза. И только через 3 года пришел в себя и рассказал, что с ним случилось. Бесноватые, если в Боге, идут мучениками. Это тяжелый крест, но это спасение. Кричит он проклятый только у православных. Он нападает на херувимской и на евхаристической, и если не выйдет, то в следующий раз будет легче и легче. Бегите в храм, пока есть литургия, идите к Богу, а не к священнику. Только это и надо прийти в храм и причаститься. Весь мир идет в ад комфортом и интернетом. В природе нарушается баланс, вода убывает, огонь вырвется наружу. Каспий ушел на 40 километров. Все в природе будет нарушено. Таких вопиющих грехов Русь не слыхала. Все начиналось с окна, прорубленного в Европу Петром. Флот подняли, он и погубил Россию, что велико в очах человеческих, ничто пред Богом. Вера сохранится до последних дней только в средней полосе России. Не бойтесь одиночества, будьте в Боге. Детям, сданным в детские дома, покровительствует Царица Небесная.
По мере добра, который стяжал человек, здесь на земле будет радость вечная. Этот век — век скорбей. Бескровные мученики уготованы особые венцы. Благодать делает человека неприкосновенным. Во всех писаниях растворенное Евангелие. Каждый день читайте 150 раз Богородицу, будет помощь и исправление. Он, проклятый, имеет силу, когда мы грешим, а когда ограждаемся крестным знаем, он как муха. Когда он является ангелом света, в душе смятение. Читайте несколько раз в день символ веры, укрепление веры. Бог сильнее. Иноверцу и тому помоги. Всяк человек носит образ Божий. Первый исповедовал Бога воин Лонгин, который пронзил Господа копьем, и кровь, и вода попали на глаза, и он прозрел и закричал: «Воистину он Сын Божий». Земнородная Царица Небесная, она после ангела-хранителя первая. Кто читает 150 раз Богородицу в день, она покрывает своим мафором и заступается. Много раз она спасала Русь от иноплеменников. Много было чудес от преподобного Сергия. Был случай, что утерянная нога выросла у всех на глазах. Святая вода помогает, если нет причастия, антидор или артос, или кусочек просфоры. По вере да будет вам. Господь благословлял Россию, потому что она была в Боге. По окончании дня ложитесь спать с ангелом-хранителем, сон будет хороший. Из 10 городов соберут один. Будут жить хорошо, но недолго. Китайцы дойдут до Волги от Урала. Между Волгой и рекой Катуни споткнутся. По молитве святых костромских старцев китайцы будут остановлены. Они будут как саранча. Провизию брать не будут, будут есть православных. Кто скажет хоть одно слово по-китайски, не тронут. Ложитесь. Ложь прячется, потому что вся гнусность выходит наружу. Не Бога израильтяне искали, а себе на потребу. Он правит народами, но пока не показывается. Ростовщичество, террор. Во время террора убивали лучших людей России. Как убил Каин своего брата Авеля, так будет кровь литься до скончания века. Добродетель только в православной России, Украине, Белоруссии. Душа нараспашку только здесь, больше нигде, хотя она и в невежестве. Какие негрешные, Господи, но Твои! Если поставить Бога впереди, то Господь даст все. Во всем мире штрих-коды, но имейте рассуждение, Бог сильнее. Один святой связал своей молитвой беса и слетал на нем в Иерусалим поклониться Господу. По дороге потерял клобук. Бес предупредил его, чтобы не рассказывал, но он рассказал, и бес всю жизнь очень ему мстил и досаждал. Господь никогда поругаем не бывает. Человека можно обмануть, Бога нет. Перед Богом не оправдаться. Трудящегося любит Бог. Либо трудиться, либо молиться с земными поклонами, либо болеть и ходить под себя. Молиться всех трудней и тяжелей. Человек не хочет трудиться, спит днем и ночью. Жить не хочется, и умирать не умирает, и жить не живет. Прививайте детям труд. Оторвали человека от земли, кровь лилась рекой. Раскулачивали и разложили. Держите автономию в руках ваших. Все питание закончится, и будет только сыт, кто своими руками будет трудиться, от своих рук питаться. Везде была засуха, здесь была туча, и 5 часов лил дождь, только здесь была картошка. Господь творил все из минерала воды, водою. Все сокрыто от людей. Ум есть, а при вскрытии нет. При вскрытии сердца не находит в нем любви.
но она есть. Есть душа, но никто из врачей ее не видел. Разуму его не с числа. Небо повелевает, земля исполняет. Панама правители. Без Бога и жить не хочется, тоска и уныние. Благодарите и за хорошее, и за плохое. Когда наполнится мера скорбей, тогда и придет облегчение для России.